Вітаю вас, пане Захуре. Власне на цій події відкриття Юни. Я перейду з вами на російську мову, тому що ну, так ви мене попросили, Відразу перепрошую наших глядачів. Очень рада вас бачити. Очень давно я вас в принципі, не бачила в публічному просторі, Хоча у нас дуже мало, конечно, таких событий світського раута. як ваша жизнь? Тому що ви дуже відомий чоловік в Україні. Бізнесмен, в первую Да, спасибо меценат. Да, я сейчас э, переехал в Англию временно, О, пока да. война идет, да. И мы с, с дочерью, дочерьми вообще мечтаем, когда война закончится, чтобы мы вернулись. А, поэтому вы меня не можете видеть на этих светских раутах, потому что, да, мы редко бываем, и когда бываем, то у них на каникулы. И на каникулы они сюда приезжают, потому что у них и собака, и... и и кошка, и лошади, и все. И они вот этим живут, и со своими подружками, конечно. Поэтому уже больше такой домашний образ жизни. Вы приехали в Англию из-за войны. Вам не безопасно в Украине находиться, насколько понимаю? Детям. А, из-за детей? Я, я не боюсь вообще ничего, потому что я считаю, что смерть, она придет каждому, один день. Этот день может быть стоя здесь, лежа здесь или неизвестно вообще, когда ты считаешь, что оно не придет, оно может прийти. Поэтому смерти, да я не боюсь, но мне хочется, чтобы мои дети жили подольше. У нас очень популярная такая в Украине тема, идея ⁇ это помогать нашим вооруженным силам Украины. Насколько я понимаю, была новость, что вы очень сильно вкладываетесь в победу нашей страны. Как это происходит? Ну, я бы не хотел это комментировать, да. Мы помогаем, мы помогаем и будем помогать. Но я лучше это делаю, и у меня лучше получается, когда об этом не, не говорят. Да. Но, тем не менее, тут живет в Украине ваша экс-жена, да, бывшая жена, насколько я понимаю. Не, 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 не уследила за подробностями вашей личной жизни, развелись вы или не развелись. Какие у вас отношения, почему, э, ну, дочери, может быть, с мамой не остались тут, в Украине, даже невзирая на опасность? Нет, но ну, мы детей забрали еще давно. А, до да. войны еще? Вот, два дня до войны мы детей забрали, да. Вы знали о войне, да? Но мы знали, что оно идет. Да. И вот дети с тех пор там, поэтому вот, сказать, что почему они не с мамой, так мама часто туда приезжает, дети часто сюда приезжают. Так что мы даже не успеваем соскучиться. А как вы дальше видите свою жизнь и жизнь своих дочерей? Они все-таки украинки, да, по гражданству все-таки или нет? Они англичанки. А, англичанки. Да. У нас все идет по отцовскому линии. Ага. Да. Вы хотите, чтобы они остались в Англии на западе или вернулись в Украину? Нет, я хочу, чтобы они сюда возвращались. Они, если здесь будет хорошая э, школа, которой к сожалению сейчас нету, потому что все экспаты они уехали. А я не хочу, чтобы мои дети говорили на английском языке с, с украинским акцентом. И поэтому они находятся там сейчас. А когда все вернется сюда, вся жизнь вернется сюда, то и мы вернемся. У вас бизнес пострадал в Украине от военных действий? Да, сильно пострадал. А что именно? В каком? Какие масштабы? Ну, масштабы, если считать, было 100, то стало 25. Это очень много. Да, да, но война, мы не можем жаловать, потому что эту войну не Украина навязала, а на нее навязали. Поэтому кому-то жаловать, что из-за вас, не могу. Спасибо вам большое. Берегите себя, берегите свою семью. Рада была вас видеть. Удачи вам.